Коробка. Ковик. Мы с ребятами в эти выходные пойдем в поход, точнее в пятницу. Поэтому мы закупились всем нам необходимым. Палатка у ребят есть. Нам нужны только спальные места. Для этого нужны пеноковрики, коврики, спальные мешки. Надо не обманывать, обманула меня. Я не обманула тебя. Обманула. Я себе зеленый брал. Ты взяла серый, да, точно. А я подумал, блин, надо что-то интересненькое взять. Почем? 1000, по-моему. У всех были такие отзывы, что типа они вообще не выживут. Блин, здесь это краска отпечаталась оттуда. Да, хрен с ней с краской. Главное, чтобы сетка была удобная. И вот это вот тоже многие пишут, что вот эта часть отслаивается. Так, я себе брал с левым закрыванием, а тебе с правым. Зачем? Мне кажется, они новенькие, да? Они... Вот, кстати, нам в спортмастере девушка сказала, что если вы берете на доставку, не типа из магазина оформляете доставку, а просто на сайте оформляете доставку, то он, скорее всего, привозит вообще еще не вскрытые ни разу, никем не обляпанные, не намеренные, ничего, никакие вещи. 11 нулевки. килограмм. Машина будет, палатка нужна. Вот такая вот. Пипец, он гигантский, слушай. Он тебе в палатку не поместится. В смысле не поместится? Кранец. Еще поместится. Спасибо. Смотри. Застёгиваю. Ну, у меня такой был. Бардак такой на фоне. Вот такой мешочек. Киска устал готовиться к походу. Он сегодня едет к дедушке. Киска едет сегодня к дедушке. Я сейчас везу Кисика к родителям. Я не могу, у меня аж сердце разрывается. Я всегда очень тяжело воспринимаю, что его надо куда-то отвозить, что с ним вообще надо расставаться. Короче, я не могу. Он такой... Железнодорожный переезд. Такой вот у нас утренний бедлам. Вводим велик. Рик. Мы уже в такси, сейчас едем к ребятам, чтобы переложить наши вещи в их 2 машины и поехать быстренько занять место на пляже, потому что ребята ездили, по-моему, 2 недели назад и сказали, что там очень быстро забирают места, поэтому мы едем как можно раньше, чтобы успеть занять себе местечко. Да, спасибо огромное. Доброе утро! Забирайте нас, пожалуйста. Ты, может, возьмешь что-нибудь? Давай возьмешь что-нибудь, что-то не говори. Судя по моим красным глазам, вы можете понять, что спала часа 3. Немножко помираю. Здрасте, ты в трусах? Или уже нет? Yes. Фига, у вас там полным ходом. Расчлененка перца. Привет. Привет. Нормально. А вы будете на решетке, что ли, делать? Фига себе. Ну, роскошно. А что телек на полу? Это тот, который мы разбили на день рождения у папы. Вы разбили телевизор? Да. Большой огурец. Крупным планом. Слышь, Настя? Что, перенос? Да. А Наташа может подождать? Что еще порезать сюда надо? Я просто сбил оттуда. Порезал. Ничего, надо просто помочь.
Такое чувство, как будто мы дети, а вы наши родители. И что-то все собирались, что-то салатики, маринады. Мы такие. А когда поедем? Помнишь? А, да. Пипец, а когда вы снимете? Или вы ждете уже следующего дня? Что, уже, блин, что-то досталось? Что напрягает? Мы едем в поход. Короче, мы едем в поход. Приехали к ребятам, собираем последние вещички, дозаряжаемся и будем уже выезжать. Какая-то замученная. Мы еще даже не выехали. Ну, в багажниках уже нет места. Стоим, блин, нагруженный. Этот сидит. Смотрите на меня. Вообще. Свои волны. Мы сейчас греться будем? Или мы и так нагреты? Мы и так кто нагретый, мокрый уже. О, да. Мам, может, ребятам скинем. Дочку на дачу везем. Ой, облака такие красивые. Ой. Мы вчера, когда ехали в трамвае, там в какой-то момент, не знаю, может там... Кстати, извини, окопы. Мы можем потом прокрутить весь укол. Сейчас начнутся, сейчас увидишь какой-то. Может, чуть подальше. Вон там и тут все. Ну вот я в каком-то таком окопе и писаю. Ну, вот тут таком. Траншеи какие-то. А тут вообще можно, ну, типа... Ребят, вот. Ого, круто! Да, растянешь. Надо еще понять, тут ли мы растянем. Ой, там что, мужик какой-то бродит, не пойдем туда. Да. Грибы сыщет. Грибы сыщет. Я бы тоже поискала, но мне кажется, грибов еще нету. Да, аж 4. И один грибник с пакетом. Ну еще купаются. Значит, они как-то вообще так в наглую пляж оккупировали, те, кто купаются. Вот это вообще их пляж. Грибник. Мы и грибник. А какой кукол мне взять? Конец! Да ёб проболет. Да подожди ты. Полетели! И тянут. Тянут, потянут. Блин, пиздец, он огроменный просто. У нас уже оторвалось сначала на том дереве, потом, по-моему, вот на этом, где ребята стоят, они уже второй раз прикручивают. Потому что ветер просто нереально сильный, вот он иногда затихает, можно спокойно постоять, а так вообще просто трэш меня прям аж сносит. Я укротитель этого тента. Колечко прям на сопле, Просто решает. Тент улетает. О, да. Ох, эти ваши игры. Вот так достаешь. И конкурсы интересные. Мне кажется, это уже, ну, типа, все. Вот так вот обвязать. Ну, как бы середина, видишь, все равно. Середина, да мы же тут спать будем. Андрей. Ребята сейчас решают проблему с тентом. Ну, походу, все-таки решили попробовать идею варианта с этими колышками. Потом, я надеюсь, я успею сходить посмотреть. Я пока что работаю, потому что, ну, как бы, блин, по-другому не получается, к сожалению. На ваших глазах будет магия. Они собирают палатку, я работаю и... Самое важное, сейчас потащим по лету пиво. Серьезно?
Я думала, будет смешной кадр, как мы тащим по лету пиво. А ты ее унесла одна. У нас нету ни сыра, ни колбасы. Пиздец, ну Настя, иди в магазин, пожалуйста. Эту съешь. Эту помидорку. Пожуй. Красота. Ой. Ну каковы в соснах спи. Но если вы подумали, что мы легко собрали эти палатки, о нет. Можем ее. Давайте по 4 углам встанем. Что, тянется сюда? Ну надо, потянем. Давайте еще чуть-чуть. Мой. Да. Есть? Давай второй. Ну, а? Сначала основу, наверное, ставишь, а потом... Так, это одно. Смотри, вот так. Вот ставила? Да. Так, прихватите немного, просто сильно не забивайте. Вот она середина. Да. Треугольники расходятся. Да. А куда? Вот Так, давай. Опять и опять без ответа, а листочек с березки упал на плечо. Он, как я, оторвался от ветра. Наше местечко. Морячок какой. Морячок-лесовичок. И подросток как будто. Эй, подросток! Ты морячок, а второй подросток. Как живописно он пьет пиво. Всем бы так пить пиво и мять в банке. Таким ветром как раз таки загореть очень-очень легко. Вообще, короче, будем купаться. Не поминайте лихом. Книжки. Я чисто посмотреть, если что. Я сейчас пока с такими погодными условиями не готова жопу мочить, если честно. Но у нас есть тут смелые бойцы. Чума. Вообще чума. На песок, Настя. Кофту бы положила хотя бы. Баллада о змеях, певчих завуалированная. Да не совсем. Ну так, относительно. Покажи, какой у тебя удобный кармашек. У меня у бабушки. Ну вообще. Ну какая красота. Принеси. Не даю. Что ты стой? И трогать чужую Я не собаку. трогаю чужую собаку. Нужны основательные такие полежки. А, для большого костра? Да. Вон, отруби куриную лапку у того дерева. Мы загорались. Ребята делают какие-то очень странные манипуляции с ветками. Сейчас пойдем посмотрим, что они делают. Что ты делаешь? Трава добыла. Дрова. Да, вы видите, сколько набрали? Где? Смотри. Да ладно. Прикол. Отойди чуть подальше, а то мало ли. Жесть. Скоро станет ночью темною без снов. А недолгий вечер, и снова седая ночь, и только ей доверяю я. Слыхали когда-нибудь о рыбалке на дрова?
Не. Вчера они на дереве, кажется, гораздо больше, когда падает. Ох уж этот сучок. Да ладно. Вау. Подожди, надо приноровиться. Давай. Ты не то что попасть не можешь, кинуть выше, чем на 3 метра не можешь. Пробую. Ого! Давай, давай. Давай, давай, цепляй. Я вот так вот. Давай, сюда. Ты только не стой под ним. Валера любит кидать палку, но Лена ему не разрешает, поэтому Валера часто втайне от Лены уходит кидать палку с Анжелой. Порвал. Все, она все чаще и чаще. Охренеть! Просто шок! Это улов, вот это я понимаю. Покажите эту малышку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 5 кило вообще. веса. Мясистая. Малышка. Вообще. Такой вот улов. Соня с ветками. Я с палкой охраняю. Просто трэш. Наш лагерь. Обдувает дым. Ой, такие они вообще, конечно. Ну, секс. Ну, чистый секс. Вообще огонь, так выглядит вообще. Ой, прям задымили. Еще помаши. Ага. Ну, пока на равных идем. Едут красавцы. Смотрите на них. Привет! Ну как вы добрались? Это вам дали? Подожди, это сжималось. Александр. Давай. Пали его. Блок выходных. Красиво. Туман. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, реально горячо. О чем? Танцевать. Это ты вверх. 3 часа ночи. Я сейчас ухожу на спадки, как говорится, потому что никому нельзя верить. В закат пошли. Ой, ребят, короче, вчера было очень весело, сегодня не очень весело пока что. Ой, как у меня болит голова, господи, боже мой, кошмар, кошмар. Ой, погуляли бы хорошо. Ой. Сегодня я уже не планирую, все, с меня харе. Вот чаек, мой спутник на этот день. Такие вот остатки было роскоши, минералочка, чаи. Пакеты с мясом. Здесь должна была быть уха, но ребята забыли рыбу и поехали за рыбой. Долго будешь стоять? И валюта 0,7. Вот. Здрасте. Жарко, да? Воды. Медсестра. Кому первый? Где она? Где у тебя очко открывается? Вот у меня очко открывается. Не пьющий в Сиэтле. Умылись, почистили зубы. Ребята пошли походу купаться. Сейчас пойдем погоду смотреть.
Кошмар. Я думала, я рано ушла спать, оказывается, нет. Я еще что-то умудрилась доснимать. Ёлки-палки. О боже, он плывет. Ну капец. Носок потерял, не Голова таки плавают. Или как их там? Все, девчонка. Так, можно дырочку сделать. Если бы тебя всех покупали. На природе, алло. Такой вот интересный камушек нашелся. Прикольно. Так. Понятно. Если бы у вас была дочка, как бы вы хотели ее назвать? Аврора. Василиса. Аврора Андреевна. Варвара. Красавчик. Без тебя мы тут ничего не сделали. Без... Это контент, конечно. Походу купаться я не буду, что не буду. Не знаю, с утра была хорошая, нормально. Может, я, конечно, была еще... Я не знаю, ребят, это надо попривыкнуть. Нет, купания не будет. Очень холодно. Да? Вообще жесть. Просто жесть. Песочные носочки. Чек. Прям в топку. О, блин, пипец. Не, привыкает все равно. Быстро выскочила. И Андрей, вот так на обратную сторону сними. Сегодня система была доведена до совершенства, потому что мы стали привязывать 0,5 бутылочку водички, и дело пошло еще лучше. Пакет такой-то. Премиум, клуб, что? Ты видела это шоу? Подожди, это который вы говорили бюджетная тушенка? Сколько она стоит? Не, она сейчас очень подорожала. Да? Потому что премиум клуб, конечно. Премиум, дружочка, премиум. 200 рублей за тушенку. Премиальную. Где-то тушенка больше 100 рублей. Настя, за 600 рублей, за 500. За сколько мы берем? Дорого, короче. Не, я тоже брала за 300. Я из таких цен только я брал душу, которая не для продажи. Чего вы так далеко друг от друга? В одного. Слушай, скала какой не делится. Блин, а он усиливается. Сегодня мы с тобой кайфуем. Так сфоткаемся как раз когда это было. Тебя целую Мы плывем. и забываю обо всем. Накачались? Накачались, и лодка накачалась, и мы накачались.
Сегодня мы с тобой кайфуем. Что, много рыбы наловили? Клюет? Да вон. Хорошо, если на А меня Клим потом покатает на ней? показал. Да, макароны сейчас. Там уже сейчас каша будет. Есть выбор, я буду гречу. Ты будешь? Да гречу, А что, готовые, что ли? Держите всем макароны. Ты что будешь? Я гречу, я макароны. Ну, значит, всем макароны. Другого нет. Есть макароны, есть греча. Но будет только макароны. Тарелками за гречкой. Так, а есть чем наложить? Наложить. Зайка, дай последнюю ложечку. Последняя ложка. Попробуй наложить. Ой. Армейская подача. Да, а вилки? Вилки я не знаю. Где-то разбросанные есть. Всем приятного. Сумка. Вот и папины пригодились. Попробуй гречу. Греча вкуснее. О, смотри. Раз. Ноги раздвинуты. Чисто американские туристы, которые заметили йети в лесу. Сороки, наверное. Сорока, голобока. Может, какой-то вид, но они тоже, по-моему, не все. Уже улетела? Я опять не успела ее заснять. Надеюсь, нормально я настроила. Давайте кто-нибудь, идите. Так. Придется потом, скорее всего, скринить фотографии. Ну, видео скринить, потому что я на видос поставила. Сыр-то будет? Сказали. Сыр на видео. Ой, подожди, не записала. Я нажала не на ту кнопку. А ты садись сюда и ко мне наклоняйся. Я нажала кнопку? Нет. Мальчики уходят на рыбалку. Рыбачить рыбу. А что это такое? А зачем это? Это, чтобы в воду заходить было получше. С ума. Эротичные ноги. Как выглядит размер ноги 47 размера, да? Жесть. Носочки походные. Он не похож на рыбака. Нужно охотник. На рыбакопа. За рыбой. Охотник на птицы, рыбак. Идем провожать ребят на рыбалку. Сейчас будем смотреть, как они спускают водку. Водку. Раз-два. Раз-два. А я иду, я, короче, записываю видео, типа, все, идем смотреть, как ребята сейчас будут водку спускать. А почему? Это спринг. На улице. По-простому. Спринг. О май. Андрей, Страховочка. Чтоб не вываливались. Наклонись, Андрей, вперед. раз, два. Погнали. Перегруз. Идут смотреть.
Может, вам надо было поглубже отойти? Не могу. Биба и Боба. Живописно. Хоть одна есть пруф, что была рыба? Я жрали, опарыши наши. А где Мы ж не живодеры. товарищ? А, катает свою девочку. Круто. Давай, я готова. Ой, это стрёмно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я думаю, может, к солнышку поплыть? Держи. Ты что, отвалилась? Нет, я тут пока дно я хочу толкнуться как-то. Подержи. Не опускай. Дай. Где колечко? Вот, колечко. Это чтобы не потерять весла. Да? А. О. Ой, мы сейчас камышу уплывем. Держишь? Ой, мама. Вообще все, каждое движение. Каждое движение надо. Вот. Свой Сима. Вот эту веревку. Здесь еще дно видно. Пипец, да? Вода засыпает. Угу. Почему пират, блин, так медленно греб? Можно же было быстрее доплыть до берега. Я поняла, что он медленно греб. Так там лодка деревянная была, и она больше была и тяжелее. Я даже с места тронуться не могу. Я не помню, куда плывем, честно говоря. Держи. Сказать, какая она чистая. Прям видно дно. Чистая. А так тяжело гребсти тебе? Как? Вот так, типа, задом. Ну, вот так, да. Или наоборот легче. Вдвоем ты имеешь в виду? Нет, потому что ты сейчас в другие направления покрутишь. От себя, а не на себя. Это идиллия. Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя. Я люблю тебя! Какие у вас сардельки. Красота. Сосиса. Володя готовит ветку. Сосися. Сосиса. Здесь мы жарим сосисочки. Вот, смотрите. Жарим. Не, я не настолько терминатор. Да за попу кусаю.
Разыгрались, прям разыгрались. Саня вчера был более Веди себя естественно. Не обращай внимания. Нет, наверное, да? Нет. Зачем снимать? Она не доготовилась. Шашлык начинает снимать, а шашлык весь черный. Я говорю, не позорься ты. Черный шашлык снимаешь. Не смотрите. Ну, пиво он так целый день пьет. Пиво уже из ушей льется. Вот еще есть что-то тут. Володя еще спит, пока что. Мы с ребятами уже все готовим дошики, чтобы позавтракать. Поэтому сейчас пойдем с вами поближе к кострищу. Он пахнет с досокой. Блин, очень много слепней. Но вода, кстати, вот сегодня, за все эти дни, я только сегодня решила искупаться, потому что до этого для меня была холодная. А сегодня песок горяченный, и погода прям, к сожалению, в наш день отъезда разгулялась. И я решилась нырнуть. Вода холодная, у меня не с первой попытки получилось, но она нормально. То есть вот, когда уже там пару раз окунешься, плывешь вообще хорошо. Я забыла панамку. Человеку тоже еду панамки. Один бесстрашный человек. Зачем вообще нужно что-то на голову, когда есть волосы? Вот, возможно, видно. Прям вот здесь плавает рыба. Прям у моих ног рыбка. Так, все долго не будем, потому что сейчас меня сейчас опять укусят за задницу. Я этого не переживу. Все, уже вовсю сборы. Сворачивание всего и всея. Ребята уже собирают свою палатку. Мы уже достали внутренности из своей. Очень безумно жалко, что мы уезжаем сегодня. Ну, не потому что сегодня именно, а потому что погода сегодня классная. Вот именно такая вот погода и настроение, которое бы хотелось чуть-чуть пораньше. Вот именно, чтобы лежать на пляже, купаться, загорать. Ну, мы тоже успели это сделать. Но все равно, блин, вот сегодня прям кайфовая погода, очень кайфовая. Быстренько кипятим водичку, купим чайку и уже поедем. Палаток уже нету. Сейчас водичка на чаек вскипит. Я умудрилась подвинуть это полено ногой и обжечься. Просто молодец. Идем тушить. Последний аккорд. Уже ничего нет. Обязательно, ребята, пожалуйста, тушите костры за собой. Сейчас же я переверну. Грустно, очень грустно. Уезжать не хочется. Совсем не хочется уезжать. Прекрасно. Времяпрепровождение. Труслёк завершен. Спасибо. Спасибо. Как говорится, в тесноте да не в обиде. Спереди много. Большое вам спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Ставьте лайки. Всем пока-пока.